осень в лесу, вновь листопад, листочек за листом, слетев с дерев, приглядывая место, куда упасть, завороженным сном ложатся друг на друга тесно-тесно. Ковром золотым накрыли землю всю, и с красной росписью по краю обвязали. Березы, не стесняясь в стиле ню, здесь обнаженную рябиною шептались, лишь разодетая зеленою иглой, стояла ель за ними, наблюдая, и любовался краской золотой. К себе берез листочки примеряя. Тесно, тесно.